Я смотрю, я что-то лежал на кроватке, Лаки куда-то делась. Ее просто, ну, типа, куда-то она вот делась, блядь, куда-то пропала, блядь. Я думаю, где она? Пошел на кухне, ее нет. Вот здесь в комнате стримерской нет. Я уже, честно говоря, ну, обоссался немножко от страха, потому что ее нет нигде в квартире. И потом я вспоминаю, блядь, есть ведь еще одна комната у меня, кладовка. И я захожу в кладовке, и я вижу, как просто лужа санья, поносовые вот эти кучи, блядь, и она сидит, досирает. Я вчера полы в кладовке мыл, наверное, раз 600,